Сегодня я, старая сова, расскажу вам сказку. А сказка? Сказка, знаете, про кого? А кто рано встает, деткам спать не дает? Правильно, Петя, Петя, петушок, золотой гребешок, масляная головушка, шелковая бородушка. Раньше всех он вставал, наше солнышко будил. О! А вот кажется, и он. Или нет? Рыжая хозянушка из лесу пришла, всех кур считала собою. Лиса! Здравствуй, кумушка сова! Здравствуй! Ну, рассказывай, чего это ты тут рыщешь и кого ищешь? Уж не к нашему ли петушку подбираешься? Что ты, сова? Это я так просто мимо проходила. Дай, думаю, тебя соседку навещу. А мешок зачем? Так, о, вспомнила, чего ты все забываю. Подушка у меня прохудилась. Пух, перья из нее повысыпались. Вот я и подумала, зайду к петушку, пуху спрошу. Ах, пуху, значит. Пуху, пуху. А я думала, что ты петушка украсть хочешь? Так могла подумать. Слушай, сова! Что? А что ты спать не идешь? Время-то позднее, тебе спать пора. Так я же петушка жду. Какая трудная работа. Слушай, сова! А давай я вместо тебя петушка дождусь. На плетень провожу, пуху спрошу и домой пойду, а? А ты иди спать, отдыхать. И то правда. Пойду я, да. А то что-то уставать я стала. Устарела, да, иди спать. Ну, я пошла. Фу, наконец-то ушла. А знаете ли вы, что этот самый Петя, петушок, нам волкам да лисицам всю охоту портит? Как только Петя, петушок, песенку пропоет, солнышко встает, так при солнечном свете ни зайчика, ни курочку, ни даже какую-нибудь мышь полевую никого не поймать. Ну ничего, я уже кое-что придумала. О-о-о, а вот и он, наш Петя, петушок. Ой-ой-ой-ой-ой! Петя, петушок! Золотой гребешок! Масляная головушка! Выйди на дорожку! Дам тебе горошку! Это ты?
Старая знакомая, Лиса Патрикеевна. Я, Петенька, я. Ну и что тебе тут нужно? Ой, Петенька, да мне ничего не нужно. Это тебе нужно. Мне? Мне тоже ничего не нужно. А ты бы так не говорил, Петенька. Видишь мешочек? Ну и что? А это мешочек с подарками, Петя. Да, а подарки для тебя. О, целый мешок. Твои лесные друзья собрали, говорят, Лиса, пойди, отнеси нашему петушку, поклонись ему. Какие еще друзья? Да там разные. У меня нет никаких друзей. И не надо. Как это, Петя? А вот так. Я птица ученая. Ну, это да. Умная. Конечно, конечно. Выше всех сижу, солнышко бужу. Да, да. А таких рыжих прохвосток, как ты, за версту вижу. Это я рыжая прохвостка? Ты рыжая прохвостка. Ах так? Ну все, Петенька, я на тебя обиделась и ухожу. Пока. Забирай свои подарки, а я ухожу. Скатертью дорожка. Неблагодарный петух, вот ты кто. И чтобы духу твоего здесь не было. Рыжая прохвостка. Странно. Ушла, мешок оставила. А посмотрю-ка я, что там, одним глазком. Не видно. Смотрю другим глазком. Все равно не видно. Придется голову засунуть. Попался. Тихо. А то прямо здесь съем. Ну вот и все. Теперь Петя песенку не споет. Солнышко не взойдет. Охотьтесь, волки да лисицы. Сколько душеньки угодно. Несет меня лиса. Тихо. Задай мне лиса. Тихо. Спасите меня. Кто-нибудь.